Это машину остановили, потому что что-то там происходит, швах какой-то. Вороны напали, Игорь говорит, это птенец. На Ибе ядрит твою за ногу. Я не буду подходить, они его живого выклевывают. Он прямо стоит и клюет его. Ой, какой кошмар. А ибис большой. Ой, не знаю я, что делать. Он, наверное, больной или... Да, это ребенок. Твою дивизию. Игорь пошел спасать. Я не могу смотреть на это, расстраиваться. Ну да, он больной. Тут ничего, тут уже не спасешь, это уже природа. Даже родители на помощь не приходят. Что, весь инвалидный, да? Свежее мясо. Етит твою дивизию. Ой, кошмар, ой, кошмар. Ой, бляха-муха. Игорь, ну не только машина не раздави. Ой, какой кошмар, ребята. Я на такое смотреть не могу. Вы знаете, что решили? В машине коробка, и вон что вороны делают. Ой, господи. Сейчас Игорь в коробку. Ой, господи, хоть бы машина сейчас не раздавила. А я... Нет, притормозила. Ядрёна корень. Сейчас из-за Игоря опасно посреди дороги. Ой! А я, ребят, вы знаете, что я не могу с детства смотреть на больных животных или когда что-нибудь случается. Мне моментально становится плохо, реально плохо. Ну, где там Игорь теперь? И вот такое вот, знаете, когда началось? Мне было лет 5. Я смотрела, все, ой, несет. Я смотрела видео, телевизор, и показывали конюшню. Конюшня горела, и лошади метались по конюшне. Смотрите, ворона прям, сейчас он Игоря преследует. Твою дивизию. Они его исклевали заживо. А он еще ребеночек. И вы знаете что? Тогда у меня первый раз в жизни встал комок в горле. Живой? Мертвый. Ну, Игорь. И такой комок в горле сильный был, что я говорить не могла. И сейчас, ребята, у меня, когда мне кто-то даже историю какую-то начинает рассказывать про животных, я прошу, пожалуйста, не надо. Все, повезем мы сейчас к ветеринару его. Нашли твою дивизию, нашли ближайший госпиталь. Ой, сколько тут, 3 минуты ехать. Ой, ядрёна корень. Он там, Игорь, он там прыгает, я боюсь, еще больше себя повредит. Игорь! Сейчас крышку. Ой, он там так скачет, хорошо тут рядышком.
Ой, боже мой, боже мой. В общем, его забрали, сказали написать, в какой эрии он сидел, чтобы, возможно, потом его вернуть обратно на место к родителям. Но он, скорее всего, выпал из гнезда. И тут, знаете, одно дело это когда в парке, а другое дело люди все оккупировали. Уже животным негде жить. Знаете, в таких раздумьях были, когда вот это увидела. Вот хорошо, в машине коробка была пустая. Фух, ребят, ну все равно теперь душа моя спокойна. Ехала и приехала в такую красоту. Прям-таки, ух ты ж, аватар внизу. А здесь папоротник. Вот так листочки. Здесь посмотрите, на дерево цветок прикрепился и, наверное, пьет все соки с дерева. Какие красивые цвета.